наши уважаемые покупатели, подписчики нашего канала Сестры Халецкие. Сегодня у нас 2 апреля. Мы уже одно видео сняли с платочками. Теперь у нас второе видео, где мы покажем белые платочки, косыночки, вот такие палантины. Вот смотрите, 50 на 150 палантины. Цена 3,5. Смотрите, какие рисунки, какой пух. Пух вот такой вот длинненький. Палантины очень нежные, мягкие. Рисунок не видно. Вот так вот будет. Не видно. Давай сейчас вот так будет видно. Опа. Видно? Угу. Вот, цена такого палантина 3,5. Следующий у нас вот такой рисунок. Сегодня ветер нам мешает. Вот, смотрите, рисунки все разные, очень красивые. Это тоже 50 на 150, 3,5. Вот, смотрите, какой размер большой. Вот, можно на плечи. Так, это был второй. И вот такой третий. Смотрите, тоже нежный, красивый такой рисунок. Рисунки все разные. Размер 50 на 150. Цена 3,5. Смотрите, какой пух. Пуха много. Палантинчики тепленькие. Так, дальше у нас косыночки. Вот такие косыночки. Вот, большие косынки. Большого размера. Цена 3,5. Вот такая есть. Они две одинаковые. Цветочек. Смотрите, пух колечками. 3,5 такие. Следующие две. Смотрите, вот такие. Косыночки мягкие, нежные, тепленькие, для красоты. Будете красивые и неотразимые. Размер? Размер 140 на 100. Вот так можно на плечи. Теплые косыночки. Цена? 3,5 цена. Вот такая есть. Вот другой рисунок. Большие косынки. Все, смотрите, какой размах. Полностью закрывает плечи, спину. Так, по 3,5 косыночки. Дальше у нас платочки. Платочек номер 1. Вот такой ажурный. Смотрите, какой красивый тоже рисунок. Они такие тоненькие, нежненькие. Смотрите, сколько пуха. Размер 120 на 120. Такие небольшие. 3,5 тоже. Так, дальше у нас вот такой. Кайма ромбиком по краям, цветочки, серединка вот такая простая. Полная. Да, полная.
ветер. Ага. Такие, смотрите, пушистые. Так, и вот такой у нас тоже. Тоже вот кайма ромбиком и цветочки. Размер 120 на 120, 3,5. Смотрите, какой пух. Прям нежненькие, легкие, такие мягкие. Спасибо всем за просмотр. С вами были сестры Халецкие.